Здравствуйте всем! Сегодня я получила свою посылку от Avon по 16 каталогу третий раз. Первое, что хочу показать, это вот такая кофточка. Так, женский свитер. 74% акрил, 23% нейлон и 3% эластан. Длина я сделаю для размера 44-46. Размер у меня 40-42. Свитер мне очень понравился. Мягкий. Вот такими длинными. Швы ровные все. Красивые, мягкие, теплые. Мне еще заказали другой размер 52-54. И то, что мне пришло вот такой кошелечек, я заказала. Вот здесь кармашки для мелочей и для карточки. И вот здесь тоже есть кармашка. Кошелек красивый. Такого размера. Если с каталогом взять, то вот столько. Небольшой, там купюры все подойдут. И мне заказали вот щипцы для ногтей. Вот такую щетку. Это спонжик для чистки лица. Я заказала себе дочке вот такие туфельки. Какие красивые туфельки. Наконец-то они пришли. Я долго ждала. Avon True. Карандаш коричневый я повторно заказала. В каталоге была акция. Если купить 2, то третий придет за 1 рубль. Еще гелевый лак фиолетового цвета. Я не буду открыть. Это не мое. Заказали мне лосьон спрей для придания блеска волосам. Вот такой наборчик мужской. И заказали сыворотка для волос, сила и гладкость. NU. Крем для губ и кожи вокруг глаз. И дневной крем. И здесь у меня маска пленкой для лица с черной икрой. И еще мне заказала себе вот такую расческу, красивую, необычную. Если открыть, то здесь зеркальце есть. Для сумочки это как раз. Здесь зеркальце есть. И вот такая расческа. Так, маленькая, удобная. И еще была такой набор за 1500.
Montblanc. В каталоге 40% акций на Life Color. И на женский, и на мужской. В женский приходят вот такие наборчики. Здесь у нас 10 миллилитровый водичка. Мини-версия там для сумочки. И вот большую. Заказала 4 штуки. Это все мне обошлось. Там за 2 цены 4 пришла. Такой наборчик. А здесь у нас шампунь, гель для душа. Вот такой был мой заказ по 16 каталогу. У нас вот такой 17 каталог. Очень много скидок. Мне очень понравилась вот эта водичка. Еще приходит с пакетиками. И цена очень хорошая за такую водичку. Это новинка. И еще вот такой буклетик. Каталог, мини-каталог. У нас здесь тоже на все это 40% скидки. Каждый продукт за 250 рублей при покупке 3. Здесь помада. Тен и тушь 450 рублей. Еще 40% скидки. А здесь у нас там новые маски от японской компании K-Beauty. Здесь тоже вот маски. Патчи. Там для губ маски. Для лица. Все девочки хвалят вот эту маску. Волшебные грибы. Еще крем для рук. Вот следующий заказ мой будет от 17 каталога. Новогодний каталог. Много здесь скидок. Закажем. Всем до свидания. Спасибо за просмотр. Если у кого есть вопросы, пишите, буду отвечать. Всем до свидания. До новых встреч. Всем пока-пока.